Как правильно подкинуть дрова в каминную топку. В каминной топке у нас горит огонь. Я хочу подбросить полежка. Как это сделать, чтобы в помещении не попал дым, зола, угли. Для этого нужно плавно открыть дверцу, оставив небольшой зазор, и немножко подождать. Видите, как при открытии заиграло пламя? Это происходит из-за того, что идет дополнительный большой объем воздуха, и разница в давлении между давлением в топке и в помещении выравнивается. Теперь, когда у нас давление выровнялось, можно плавно открыть дверку и подкинуть полено. Топку закрывать можно с любой нормальной скоростью. Все, подкинули. Сейчас полежка разгорится. И у нас, как вы видите, ни дыма, ни разлетающейся золы в помещении нет.